Доброе утро всем. Сейчас мы проверим, что у нас происходит. Я просто смотрел, у нас эфир идет, и вроде бы есть, да? Нас так много в зале, что пришлось включать сначала самому кнопочку. Поэтому всем привет, кто смотрит нас онлайн, кто нас будет смотреть. Если кто-то внизу есть у нас еще, я попрошу вас подняться. Добро пожаловать на воскресное богослужение в церковь Краеугольный камень. Я просто смотрю, мы хоть и не переходили официально в онлайн, но по факту я чувствую, что мы переходим на собрание онлайн. Поэтому еще раз я приветствую всех, кто нас смотрит. Давайте мы поднимемся, мы прославим Господа. Аллилуйя, Господь! Мы приходим к Тебе в это утро с благодарностью в наших сердцах за милость Твою, благодать к нам, за то, что Ты верен и что Ты великий Бог, который создал все на этой земле, который благословляет нас, который ведет нас. Господи, и что бы ни происходило, мы всегда знаем, что Ты никогда не теряешь контроль над ситуацией. Твоя рука навсегда над нами. Мы отдаем это собрание в Твои руки, Господь. Мы просим Тебя, Господи, благослови нас. Всю церковь, кто бы где ни находился. У нас большинство осталось дома, смотрят сейчас, либо будут смотреть позже. Я прошу Тебя, Господи, чтобы понимание того, что ничто не выходит из-под Твоего контроля, оно у нас не оставляло никогда, Господи. Ты великий Бог, Тебе все возможно. И мы славим Тебя, Господи. Отдаем это собрание в Твои руки, ожидаем от Тебя, что Ты будешь говорить к нам и будешь двигаться, как Ты хочешь, где бы мы ни находились. Прими всю эту славу и хвалу. И весь Божий народ сказал: Аминь. Давайте мы прославим Господа. Иисус,
еще раз доброе утро всем. Я рад всех приветствовать, всех, кто находится в зале и всех, кто нас смотрит онлайн. Добро пожаловать на воскресное богослужение в церковь Краеугольный камень города Якутска. И мы всегда начинаем наше собрание с того, что мы благословляем детей, да? И когда мы переходим онлайн, это не повод для того, чтобы детей не благословлять. Аминь. Поэтому прежде всего давайте мы помолимся за детей, потому что вот кому-кому им сейчас точно нелегко, в том смысле, что практически все сидят дома на карантине, никто не ходит в школу, как правило, поэтому им нужна помощь. Да? Ну и родителям тоже, чтобы нервы были в порядке, когда дети с утра до вечера дома. Тоже, наверное, весело. Давайте мы просто благословим наших деток. Господь, мы благодарим Тебя за каждого ребенка в нашей церкви. За каждую семью, кто ходит в нашу церковь, и у них дети. Мы сейчас всех детей, всех подростков приносим перед Тобой в молитве и просим Тебя, Господи, чтобы Твоя рука, она была над ними, уберегая их от зла. Прежде всего, Господь, в это время, когда инфекция, она везде распространяется, говорят, что дети не особо восприимчивы к этому. Мы просим Тебя, Господь, пусть всякая болезнь, она обойдет их стороной. Господи, но говорят, что должны переболеть все, что этот вирус настолько заразный, но мы провозглашаем, Господь, что не будет никаких последствий. Пусть у каждого будет самая легчайшая форма, Господи, как будто вообще ничего не было. Раз чихнули и все прошло. Господи, пусть не будет никаких последствий для будущей жизни, Господи, чтобы их здоровье, оно было крепкое. Я прошу Тебя, Господи, укрепи иммунитет у каждого ребенка, Господь. Пусть Твоя рука, она будет над ними, Господи. Мы провозглашаем защиту крови Иисуса над каждым ребенком в нашей церкви. Господь, мы просим Тебя также, благослови их, Господи, благослови их терпение, благослови их усердием, благослови их новым пониманием того, что учеба, она нужна прежде всего им, Господи, каждому школьнику. Господи, благослови учителей, которые им преподают, дай всем терпение, Господи, чтобы дети, проводя время онлайн за компьютерами, за гаджетами и слушая, они что-то получали, действительно знания какие-то. Господи, чтобы они выполняли домашнюю работу, чтобы это им пошло на пользу. Вся эта учеба. Господи, пусть у них будет рвение, будет жажда получать знания во имя Иисуса Христа. Чтобы они понимали, что это нужно прежде всего им. И чтобы вот этот период, он потом не сказался у них, что это будет какой-то, чтобы это не было так, что это будет провал в знании. Чтобы им не пришлось потом догонять, нанимать репетиторов, Господи, пусть они усваивают. Я просто благословляю каждого ребенка, каждого подростка, каждого школьника во имя Иисуса. И весь Божий народ сказал аминь. Хорошо, и давайте мы сразу также помолимся, как обычно мы молимся за нашу церковь, мы молимся за церковь в Якутии, и сейчас, прежде всего, это вообще очевидно, давайте будем молиться за здоровье, за выздоровление. У нас много людей, кто заболел, или кто не заболел, но находится на изоляции, или как это, да, самоизоляция, изоляция, что кто-то был контактный, кто-то не был контактный. Мы просто, прежде всего, давайте мы за это будем молиться. Просто за окончание уже вообще всей этой эпопеи, чтобы мы могли собираться полноценно, чтобы люди могли общаться, чтобы всякие локдауны были сняты, чтобы пандемия, чтобы эта волна очередная вот этого штамма коронавируса, она просто закончилась, сошла на нет. Хорошо? И также мы помолимся за наши власти, как обычно. Отец Небесный, Господи, мы приносим перед Тобой каждого члена нашей церкви и всю церковь как единое целое, Господи. И мы просим Тебя, убереги нас от того, чтобы нам впасть в уныние, впасть в депрессию. Господи, но сохрани единство в церкви и сохрани здоровье. Господь, мы просим Тебя за каждого человека в нашей церкви,
кто болен сейчас, у кого какие-то признаки ОРВИ, или кому-то поставили диагноз, и он сдал положительный тест на коронавирус. Прямо сейчас, во имя Иисуса Христа, мы запрещаем этому вирусу в жизни каждого человека в нашей церкви, в жизни всей церкви. Мы провозглашаем божественное здоровье и Твою защиту. Мы провозглашаем, что исцеление Христа, которое Он нам дал на кресте, когда Он умер за нас, оно реальность для нас. Мы принимаем это с благодарностью. Как Ты сказал, что даже если что-то смертоносное выйдет, не повредит им. Мы провозглашаем это в нашу жизнь. Это реальность. Что никакой вирус, даже если он попал, ничего не причинит никакого вреда. Во имя Иисуса Христа я провозглашаю, что каждый болеющий выздоровел. Он получил, он исцелен Тобой. Я прошу Тебя, Господи, пусть это будет реальностью. Пусть каждый человек, он чувствует себя здоровым. Пусть всякая болезнь, она оставит его. Во имя Иисуса Христа. Я прошу Тебя, Господи, об этом. Господи, мы просим Тебя также о том, чтобы эта волна, которая есть в нашей республике, в городе и в стране, она просто уже сошла на нет, Господь. Чтобы вирус, он прошел полностью. Господь, все в Твоей руке. Мы открываем перед Тобой желание нашего сердца, Господи. Чтобы у нас уже сняли всякие ограничения, чтобы нам можно было собираться полноценно, иметь общение, славить Тебя. Еще раз, иметь общение, Господи. Потому что это так важно, иметь общение в духе. Аллилуйя. Господи, мы просим Тебя за все наши физические нужды, Господь. Может быть, у кого-то, кого посадили на удаленку, может быть, кого-то сократили, может быть, кто-то лишен заработка сейчас. Господи, мы все эти нужды отдаем Тебе и просим Тебя, Господь, Ты усмотри. Пусть у людей будет доход, пусть будет заработок, Господи, Ты не оставь. Во имя Иисуса Христа. Господи, мы просим Тебя о том, чтобы все нужды они были оплачены, Господь. Ты усмотри, чтобы никто не просрачивал свои платежи, чтобы из-за этого не возникало проблем, Господи. Просто дай усмотри все, Господь. Дополнительный заработок. Так, чтобы люди не могли планировать мудро, Господи. Дай мудрости сейчас. Может быть, кому-то не стоит сейчас тратить деньги на что-то, на развлекуху на какую-то или на какие-то покупки. Но дай мудрости, Господь, чтобы это не привело к долгам во имя Иисуса Христа. Отдаем все Тебе. Господи, мы просим Тебя также за руководство нашей республики, нашей страны, нашего города. Господи, за всех людей, кто принимает решения, за всех, кто ответственен, Господь, за положение в стране, в городе, в республике. Господи, дай мудрости в принятии решений. Пусть Твоя рука, она будет над ними, Господи. Пусть воля Твоя, она будет для нашей страны, для нашего города, для нашей республики, Господь. Эта земля, она принадлежит Тебе, мы провозглашаем это. Дай, чтобы люди, они служили Тебе, Господи. Поднимай людей. Те, кто горит для Тебя, у кого есть рвение, есть желание. Во имя Иисуса. Аллилуйя. Да будет так. И весь Божий народ сказал. Аминь. Хорошо, кто в зале может присаживаться? Можно мне? Да, и у нас... Я пошел за айпадом и ведра увидел. Можно, я не знаю, там одно-два ведра в зал пустить, если... У нас также и добрая традиция, и великая привилегия – это служить Господу нашими десятинами, нашими пожертвованиями. И если вы смотрите онлайн, может быть, кто-то сейчас возьмет, продублирует в группу реквизиты, которые у нас есть, вы можете делать пожертвования и свои десятины в электронном виде. И пусть Господь благословит каждого дающего. Аллилуйя. Аллилуйя. Вы знаете,
знаете, я бы хотел, у меня вот такое побуждение просто обратиться к тем людям, кто... Я знаю, просто есть люди, кто опасается просто прийти в церковь, потому что, ну, по разным причинам. Ну, прежде всего, потому что, то есть, заболеть или у кого-то родственники, может быть, привились недавно. Я просто хотел сказать, что, знаете, вот, любое какое-то чувство стыда или вот такая вот неуверенность, это не от Бога вообще. Написано, что все, что не по вере, грех. Не позволяйте дьяволу посеять вот такую вот ерунду. В том смысле, что если вы приняли решение, это нормально, это здраво. Если у вас есть маленькие дети, или у вас есть пожилой родственник, или кто-то привился, вы боитесь принести заразу, но нет ничего страшного в том, если вы останетесь дома. Не надо, чтобы у вас было вот какое-то чувство вины, которое вас гнобит там, и вот глазки опускать и что-то. Будьте уверены, все, что не по вере, грех. Вы верите в то, что Иисус, Он исцелил? Да, я верю. Но вы делаете, например, это из-за кого-то, из-за своих родственников. Спокойно, с миром оставайтесь дома. Это нормально, это здраво. Есть такая волна, которую нужно пережить. И, знаете, как бы все плохо ни было, после спада всегда будет подъем. Вот не бывает так, чтобы все время. Аминь. Поэтому не переживайте, не расстраивайтесь. Самое важное – это сохранять просто вот этот мир с Богом и иметь отношения с Ним. Молитесь, смотрите трансляции, имейте общение. У нас есть WhatsApp. Вот WhatsApp, он не для того, вот группа у нас, да, есть «Моя церковь», либо есть как бы группа вот в домашках, есть какие-то другие группы, там кто-то собирается вместе молиться. Для чего это вообще? Это идеальный инструмент общения сейчас, в то время, когда мы лишены, ну, может быть, от общения вживую. Поэтому не нужно постить туда видео на какие-то ролики в сети, да, или имейте общение. У нас все умеют пользоваться поиском в сети, да? У нас есть Яндекс, есть Google. Кто-то умеет, кто-то не умеет. Но на самом деле это элементарно, да? И поэтому, если ты выложишь 220 роликов, каких-то ссылок непонятных, которых и сам еще не смотрел, толку от этого никакого. Просто мусор какой-то в группе. Напиши лучше что-нибудь свое, от чистого сердца. Благослови кого-нибудь, помолись за кого-то. Аминь. Поэтому, если вы приняли решение, вы остаетесь дома. Это нормально. Я официально говорю. Это нормально. Просто пусть вас чувство стыда, оно не гложет, хорошо? Но просто не затягивайте с этим, да, если имеется в виду, что есть другая крайность, есть другая опасность. Если прошло полгода, и все давно уже как бы в церкви не собираются, а ты до сих пор сидишь на диване, ну, может быть, что-то уже не так, да? Но мы из одной крайности в другую не бросаемся, но сейчас это нормально, хорошо? Слава Богу. И просто хотел сказать также, что молитесь за друг друга, молитесь за церковь, вспоминайте в молитве, я не знаю, вообще, служителей церкви в том числе. У нас вот прославление просто, ну, кто-то болеет, кто-то до сих пор на изоляции сидит. Но вот слава Богу, что Господь у нас как-то вот людей все равно дает, и кто-то выживает. Слава Богу. То есть есть кто-то всегда. Господь все усмотрит. Аминь. И еще также просто не нужно быть, знаете, вот бывает такая крайность, это когда люди... Я встречался с людьми, проповедники, да, как бы, и вот, знаете, вот такая, как, ну не знаю, фанатичность, не фанатичность, вот ты что, разве веришь, что можно заразиться? Ты веришь, что можно заболеть? Да мы же в Господа верим, рано верим Его, мы исцелились и так далее. Знаете, вот это вот как бы, ну, я бы сказал, отрицание реальности. Ну, оглянись вокруг. Означает ли, что если человек он заболел, то значит он как-то, вот он, как-то у него с Господом отношения не очень. Верил плохо, Господь его наказал. Это правда или нет? Это ерунда вообще полная.
Нельзя так судить по человеку. Просто я вас, как бы остерегаю от этого. Мы все пред Богом ходим. Никто не знает, да? Да, мы исцелились, да, мы можем верить, да, мы получаем исцеление. Ладно, с этой темы, наверное, как бы уже... Я просто еще хотел бы сказать, что, вы знаете, вот интересная вещь. Я просто сам ревакцинировался. И у меня вот тоже был, я не сдавал тесты какие-то. Был насморк, был кашель, болело горло. Я не знаю, что это было. Прошло как бы, даже температуры не было. Может быть, уже несколько дней, как вообще все прошло. Неделю как-то вот проходил. Не знаю. Вообще, вот как бы, кто-то, чтобы опять, не начал говорить, что я агитирую за вакцинацию или против вакцинации. Я просто хочу поделиться тем, что вокруг меня вот есть. Просто те люди, кто вакцинирован, как правило, переносят все-таки вот последний вот этот штамм легко. Даже кто болел, я просто знаю, люди, например, сдали тест положительный, но перенесли, нормально. Там насморк, протек и так далее. Еще раз, я вообще ответственность за то, вакцинироваться, не вакцинироваться, это вообще ваша ответственность. Вернее, не ваша, а твоя. Вот лично каждого человека. Просто я уже сколько про это говорил, что можно еще сказать, да, я вот просто своим примером. Я вот верю, что это нормально. Поэтому решение в любом случае принимаете вы. Аминь. Сегодня, вы знаете, я бы хотел поднять такую тему. Может быть, я уже говорил когда-то что-то похожее. Тема проповеди – это примирение. Интересное слово, да, такое примирение. И на самом деле у него может быть очень много значений, да. Вот примириться, как вот в Библии есть примириться с Богом, примириться с людьми, да. И я бы хотел как раз коснуться вот именно вот этой части примирения с людьми. То есть что означает? Примирение — это значит, изначально у тебя, то есть какой-то разрыв в отношениях, да, с кем-то. То есть отношения, они разрушены. Нет мира. Либо вообще ничего нет. Может быть, есть открытая вражда, может быть, нет открытой вражды, но нет мира, нет отношений. И примирение в этом смысле — это восстановление отношений. Вот в этом смысле. И местописание, которое с самого начала я бы хотел коснуться, это 2 послание Коринфянам, 5 глава. 2 Коринфянам, 5 глава, с 16 по 21 стих. Давайте почитаем. «Потому отныне мы никого не знаем по плоти. Если же и знали Христа по плоти, то ныне уже не знаем. Итак, кто во Христе, тот новая тварь. Древнее прошло, теперь все новое. Все же от Бога, Иисусом Христом, примирившего нас с собою и давшего нам служение примирения. Потому что Бог во Христе примирил с собою мир, не вменяя людям преступления их, и дал нам слово примирения. Итак, мы посланники от имени Христова. И как бы сам Бог увещевает через нас, от имени Христова просит: примиритесь с Богом. Ибо не знавшего греха Он сделал для нас жертвою за грех, чтобы мы в Нем сделались праведными перед Богом». Вот здесь о чем говорится, что у нас, да, вообще у человечества, отношения с Богом, вот у них как раз не было мира. Да? Отношения с Богом, они были развалены. Их не было. И Бог, Он предусмотрел, да, Он исправил это. Каким образом? Что Его Сын Иисус Христос, да, умер за нас. И это послужило примирением всему человечеству с Богом. Аминь. Но вот что интересно, да, здесь вот, еще раз, 18-19 стих.
Все же от Бога Иисусом Христом, примирившего нас с собой и давшего, здесь внимание, давшего нам служение, примирение. Он не просто примирил, да, человечество и людей с собой, но написано, что Иисус, Он дал нам служение примирения, потому что Бог во Христе примирил с собой мир, не вменяя людям преступлений их, и дал нам слово примирения. Интересное место Писания. Знаете, вот, что это вообще означает вот, практически вот для нас, для верующих, для христиан? Вы знаете, в Евангелии от Матфея, 5 глава, Иисус в Нагорной проповеди, 5 глава, 9 стих. Иисус, Он говорит следующие слова. «Блаженны миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божьими». Блаженны миротворцы, потому что они будут наречены сынами Божьими. Что вообще означает слово «миротворец»? Творить мир, да? Вот если создавать мир вокруг себя. Я думаю, что каждый встречал таких вот людей, да? Вот бывает человек, вот он вообще никакого мира вокруг себя не создает. Как подобрать слово обратное, противоположное слову «миротворец»? Это кто? Проблема создатель, да, какой-то, или там, ну не знаю, хаосотворитель. Кто-нибудь, встречал таких людей, знаете, вот, и находиться-то как бы, или иногда он там нормально себя ведет, а иногда, то есть, не понять, что вокруг творится. Но написано, что блаженны миротворцы. И что это означает, знаете, может кто-то, я вот еще раз просто хочу такое сказать, что миротворец, это не означает, знаете, вот такой забитый, никчемный человечек, который сидит спокойно. Вот я ни во что вмешиваться не буду, ничего делать не буду, моя хата с края, и ничего не знаю. И вот как бы вот он блаженный такой. Ничего не трогаю, ни в чем не участвую. Нет. Миротворец от слова творить, от слова делать. Это глагол, да? Это активная позиция. Ты создаешь, творишь мир. Миротворец. Человек, который активно, да, что-то делает. Вы знаете, в Библии есть вот прямо такой практический курс, или место Писания, где говорится, где вот был конфликт между двумя сестрами в церкви. И это место Писания, Филиппийцам 4 глава, послание Филиппийцам 4 глава. Ну и со 2 стиха, и вы знаете, можно прочитать синодальный перевод, но я давайте сразу прочитаю в новом русском переводе, либо можно прочитать любой другой перевод, потому что в синодальном не совсем понятно, что происходит. Но вы знаете, я вот просто действительно посмотрел, чтобы не быть голословным, я посмотрел словарь Стронга, греческие слова, греческие глаголы, что перевод это означает, и любой другой перевод, русский практически, да, он более ясно и более четко говорит. И давайте вот еще раз. Послание Филиппийцам, 4 глава, 2-3 стих. Здесь Павел пишет следующее. «Я умоляю Эводию и Синтихию», это две женщины, да, «прийти к согласию в Господе». В другом переводе, там, под редакцией Кулакова, знаете, там даже больше стоит, там, «прийти к согласию с другом в Господе». То есть у них нет согласия между друг другом. Далее он пишет, да, в синодальном переводе, там, он обращается к мужчине по имени Ей. Но здесь как бы имя не упоминается, да, он говорит, что «Я умоляю и тебя, мой верный соратник, помоги этим женщинам примириться друг с другом. Ведь они трудились ради радостной вести вместе со мной, Климентом и другими моими сотрудниками, чьи имена записаны в книге жизни». То есть здесь Павел, он понимает, да, что есть конфликт между двумя сестрами в церкви. Да? И сначала он говорит им, примиритесь, и потом он обращается вот еще к мужчине. То есть он понимает, что им самим будет
будет очень сложно это сделать. Вы знаете, да, если, женщины, они часто бывают еще, как правильное слово подобрать, более радикальнее, чем мужчины в этом отношении. То есть, если они поссорились, то это по-настоящему. То есть, они, чтобы вот кто-то из них подошел друг к другу и там начал чего-то примириться. То есть, мужчинам бывает проще в этом смысле. И поэтому он обращается и говорит ему: ей, прошу и тебя, искренний сотрудник, помогай им. Это вот в синодальном переводе, да. Помоги им примириться, чтобы они нашли согласие. То есть ситуация какая? Есть конфликт в церкви. И вполне возможно. То есть люди вокруг, да, они говорят: не моя проблема. Вот у них там проблема, пусть они не разбираются. То есть, еще раз, да, моя хата с краю, ничего не знаю. Но Бог призвал нас быть миротворцами. Еще раз, Матвея 5 глава, 9 стих. Блаженны миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божьими. Миротворцы – это дети Божии. Это вообще сама сущность Бога, да? Если ты хочешь угодить Богу, если ты хочешь, чтобы Его слава, она через тебя, через твои поступки, через твое отношение к жизни, она отражалась в этот мир, тогда ты не будешь сидеть сложа руки, если ты видишь, что где-то вот есть какой-то конфликт, но ты поможешь, да, сделать что-то, чтобы примирить, чтобы восстановить разрушенные отношения. Каким образом? Каким образом мы можем вообще это сделать? Я бы, знаете, часто бывает, знаете, вот как, вот я как бы для себя 3 шага выделил, но первый, вот как бы шаг в этом, это, или даже не первый шаг, знаете, нужно отказаться быть вот таким пассивным инструментом, то есть пассивным в том смысле, что ты можешь сам, того не желая, но быть инструментом дьявола. Вот для того, чтобы... Ты никаких активных действий не принимаешь. Но дьявол, он может тебя использовать. Каким образом? Прежде всего, знаете, когда ты сидишь и ты слушаешь, вот тебе кто-то пришел и изливает желчь. И говорит: ты знаешь, вот она там такая. Можешь даже не говорить, да, но ты киваешь, и ты, я тебя так понимаю, вот если бы со мной так обошлись, я бы вообще там, откажись. Просто, да, прежде всего, быть таким человеком. Вот кто-то к тебе приходит и начинает изливать вот это вот и сеять. Знаете, вот какой вот инструмент, когда ты становишься таким вот инструментом в руках дьявола, ты просто помогаешь вот этому яду распространяться. Неважно где. В семье, например, если ты, с кем-то у тебя большая семья, и ты с кем-то вот такие, знаете, не нужно дружить против кого-то. Нужно просто дружить. То же самое в церкви. Если кто-то приходит и начинает тебе вот это вот сеять, откажись просто. Ты таким образом, ты вроде бы ничего не делаешь. Я не хочу вот отношения с человеком портить. Но своей такой позицией ты просто поощряешь этого человека. Потому что когда человек, он говорит, он распространяет, он как бы ищет поддержки. Когда он начинает говорить, он видит тут как бы, что ты просто промолчал и даже ничего не сказал: слушай, я не хочу этого слушать. Или как бы не хочу в этом участвовать, не знаю, что. И это уже само по себе, оно его ободряет. Просто вот дальше и дальше. Кто-нибудь понимает, о чем я вообще? Мне кажется, что я что-то тут рассказываю, и все такие: ты о чем вообще? Так где-то марсиане делают, мы же так не делаем. Но еще раз, я не хочу быть, да, вот таким инструментом в руках дьявола, я хочу быть миротворцем. И первый шаг — это просто вот отказаться, принимать вот такую такую ложь и, всякий негатив. То есть прежде всего тебе нужно отказаться быть вот таким вот слушателем.
Знаете, как вот исследования показывают, если очень долго... У нас там птички завелись. Весна скоро. У нас вентиляция есть, там, и они, видимо, греются. Да. Так, о чем я? Что прежде всего нам нужно отказаться от того, чтобы поощрять таким вот пассивным образом, когда ты предоставляешь свои уши, чтобы кто-то мог в них что-то там выливать. Многие исследования не показывают, что если очень долго слушать ложь, слушать какие-то слухи, например, то ты сам начинаешь верить в эти слухи. Через какое-то время ты уже не помнишь, что вообще, что правда, что неправда. Кто-то вот там льет, и ты уже где-то там сначала ты начинаешь сомневаться, а потом ты даже, знаете, вот такая подмена, она происходит, и ты уже просто веришь этим слухам. Таким образом, знаете, часто получается такая парадоксальная ситуация. Кто-то пришел и начинает тебе рассказывать какие-то слухи про твою сестру или там твоего брата, и ты сам этого не знаешь, но ты слушал, ты уже в это поверил, и получается, ты обиделся на эту сестру или обиделась на эту сестру, когда у тебя с ней вообще никакого конфликта не было. Просто потому, что ты поверила или поверила этим слухам. Парадокс же, да? Второе, да? Надо не просто отказаться слушать, да, но нужно попытаться просто сказать своему другу или подруге: слушай, то, что ты делаешь, это неправильно. То, что ты вот ходишь там и изливаешь, знаете, как обида, она такая вот, зверек такой, которого нужно кормить. Если ты его не будешь кормить, он просто подохнет с голоду. Но вот такими вот способом, когда ты ходишь, вот, распространяешь, ты говоришь, ты таким вот образом кормишь эту обиду. И нужно просто человеку помочь. Часто люди, они просто не понимают этого и не видят, что если вовремя не пресечь, эта обида, она будет расти и расти и расти. И ты можешь ее как бы там ментально задавить, и такой вот, все, как бы, вроде бы успокоился. Но как чуть что, и непонятно. Знаете, как нарыв гнойный какой-то сковырнули, и все полилось. Нужно сказать, что, знаете, прежде всего это распространение слухов и ворчания, негодования. В Библии как это называется? В синодальном переводе ропот. Знаете, Павел, когда говорил, он вспоминал, помните, когда народ израильский, они были в пустыне, они начали роптать на Господа, они начали ворчать, они были недовольны, да? И вот он сравнивает с этим, да, первое послание Коринфянам, 10 глава. Павел говорит следующее: «Не станем искушать Христа, как некоторые из них искушали и погибли от змей». Это он говорит, про народ израильский. «Не ропщите, не ворчите, не нойте». Да, если современным языком. «Как некоторые из них роптали и погибли от истребителя». Все это происходило с ними, как образы, а написано в наставлении нам, достигших последних веков. Вот это вот все, что с ними происходило, это как образ для нас. Нам не надо так поступать. Нам не надо ни на Бога роптать, ни на своих, ни вот эту вот злобу сеять, горечь, желчь везде распространять. И третье, то есть первое, мы отказываемся слушать. Второе, мы просто говорим: слушай, тебе тоже не нужно об этом, говорить. И третье, нужно попытаться навести какие-то мосты, какие-то связи с этим человеком, Либо это, если ты видишь между кем-то, либо это, если есть между тобой и твоим братом или сестрой. Каким образом можно это сделать? Знаете, очень редко, когда у человека совсем нет ничего хорошего. Я даже не знаю, есть же что-то хорошее в человеке. И казалось бы, он придет, и ты видишь все его недостатки. Посмотри, может быть, у него есть хоть что-то, какое-то достоинство-то есть. Можно преувеличивать это, для себя. Есть же вот в нем. Вы знаете,
знаете, интересная вот ситуация. Бывает такое, что когда люди, они переходят из одной церкви в другую. И это происходит по разным причинам, и сейчас я, ни в кого, это не в какую-то конкретную ситуацию, я ни в кого камень не бросаю. Но бывает, люди, они приходят с обидой, а бывает, они приходят без обиды. И вот часто, когда человек, он перешел из одной церкви в другую, и он перенес обиду, и знаете, это видно. И человек, он начинает: да там вот они такие, и вот это вот не то, и вот это вот у них не так, и там и вот то. Вы знаете, вот моя позиция всегда, я пытаюсь как-то вот это сгладить и найти что-то хорошее там. То, что на кого он говорит: не, ну посмотри, ну там же вот и это есть, или вот это есть. Почему я так говорю? Знаете, я уже говорю из опыта. Потому что пройдет время, и этот человек, он будет говорить то же самое и про нашу церковь. Как правило. Знаете, потому что это уже такое состояние, вот этот робот. Когда ты несешь, знаете, это как бы от перемены мест слагаемых, вот сумма не меняется, да? И вот часто, то есть, как бы люди, они бегут куда-то. Я уеду из города там, в другой город, потому что у меня вот здесь какие-то проблемы. Каждая ситуация, она уникальная, но зачастую, знаете, с проблемами нужно разбираться там, где ты есть. И вот просто от перемены места жительства, что я вот куда-то перееду, пройдет какое-то время, и человек, он обнаруживает, что у него то же самое, может быть, масштабы другие, еще что-то, но оно опять там же продолжается. Потому что проблема, она здесь. Поэтому, когда ты там, знаете, прежде чем бежать и что-то делать, нужно разобраться с этим. Итак, мы знаем, каким образом поступать, да, как вот здесь, как там, Еводия и Синтихия, или там Маша и Света. Мы знаем, как поступать на самом деле, да? Бог, Он призвал нас помогать, да, исправлять, восстанавливать отношения. И также самим
положил себя. Как вы хотите, чтобы с вами поступали, так и вы поступайте. Аминь, аминь. Должны ли мы служить примирением, быть миротворцами, если у людей конфликт между ними, да? Просто потому, что это как бы делает нас вот такими, хорошими людьми. Мы вот так хорошо выглядим. Знаете, почему? Вообще, зачем? Почему мы должны это делать? Да потому что Бог сначала это сделал для нас. Не мы первые. 2 Коринфянам, 5 глава, 18 стих говорится. «Все же от Бога, Иисусом Христом, примирившего нас с собою и давшего нам служение примирения». Бог сначала через Иисуса Христа примирил нас с собой и дал нам это служение примирения. Но как ты можешь примирить человека с Богом, если ты человека с человеком не можешь примирить, или сам не можешь примириться? Вы понимаете, да? Бог, Он сначала сделал, Он подал нам пример и призвал нас сделать то же самое. Бог не ждал, когда мы придем к Нему. Пусть они же там как бы Адам накосячил, пусть они не исправляют. Но Он сам сделал первый шаг. Он первый пришел для того, чтобы исправить то, что было разрушено. И Он умер за нас на кресте. Вы знаете, в отличие от нас, у Иисуса не торчало бревно в глазу, потому что Он был безгрешен. Он был безгрешен, и Он по доброй воле пошел и сделал, да, вот это. Но Он, тем не менее, это сделал первый, не ожидая. Он поступил с нами так, как хочет, чтобы мы поступали по отношению к Богу. Еще раз, через Христа Бог примирил нас с Ним. Я уже рассказывал, сейчас хочу такой пример рассказать, да, вот историю такую. Я ее рассказывал, я ее слушал у других проповедников, разные вариации на самом деле, но суть она одна и та же. Знаете, как в одной церкви была женщина, и как бы все говорили, что она немножко сговаривается. У нее с головой нет. И вот она могла там часами молиться, и она говорила, что у нее напрямую связь как бы с Иисусом, и она его слышит, и она разговаривает с ним. И у них поменялся пастор, приехал, и как бы вот он со всеми встречался, ему как бы говорят, и говорят, слушай, как бы есть женщина, она вот так себя ведет, и он, когда подошел с ней, поговорил, говорит, это правда, что вот вы как бы с Иисусом разговариваете? Он говорит, да, мы можем часами с ним говорить. У него странное поведение было, да? И он говорит, слушай, а ты можешь в следующий раз, когда ты будешь говорить, спросить его, какая последняя вещь, какой грех я перед ним исповедовал? Да, то есть, пастор. Спроси, пастор, последний раз, какой грех исповедовал? Потом они опять встречаются, он ее спрашивает, слушай, что, ты разговаривал с Иисусом? Да. Конечно. Ты его спросила, о чем я исповедовался перед ним? Да, конечно, спросила. Ну и что он тебе ответил? Он ответил, что он не помнит. Я не знаю на самом деле, да, может быть у нее с головой и не все было, но здесь она точно говорит. Ответ правильный. Но ответ правильный. Знаете, Иисус, Он не помнит. Вот в тот момент, когда ты исповедовался пред Богом, Он не помнит того, что ты сделал. Потому что Он прощает тебе этот грех. И Он не оборачивается, и Он не смотрит назад. И вот в этом вся суть примирения. Как ты можешь знать, что ты примирился, когда ты уже не вспоминаешь? Это бывает очень тяжело, да? Что какие-то вещи, вот у тебя постоянно там оно. Но вы знаете, это то, что Бог Он сделал для нас. Это то, к чему Он нас призывает. Он нас призывает вот, как бы, дойти до такой точки,
Когда мы уже и не помним, а что там другие они с нами сделали. Ну, в том смысле, что, знаете, как это? Понятно, что мы мозги не можем выключить. Да, не в буквальном смысле. Но когда это просто всплывает, это вот не задевает тебя вообще уже. Никаких у тебя чувств. Тебе плохо не становится. Тошнит тебе. Не тошнит. Но то же самое мы призваны в этом вот суть миротворца. Что мир он такой, что ты людей примиряешь, и потом их не тошнит даже при встрече с тобой или друг с другом. Все, что от тебя зависит, сделать. Аминь. Я так понимаю, у нас трансляция была. Как там было? Монтаж. Начало и конец. Но суть в этом. И удивительная вещь, я думаю, что, знаете, обычно конфликты, они возникают, когда, есть какое-то тесное взаимодействие, да? Когда люди в процессе общения или еще чего-то. Но вы знаете, пандемия тому прекрасный пример, что даже вроде бы как бы дистанционка, у всех там люди видятся, но тем не менее можно обижаться, можно получать огорчения, и даже можно таким вот образом разрывать отношения. Но мы призваны быть миротворцами. Аминь. Все, я закончил. Давайте мы помолимся, может быть. Еще прославление можно вас попросить? Давайте еще споем вот какую-нибудь одну-две песни, которые вы пили. Так хорошо пили. Давайте Господа прославим. Кто я там сзади был, что-то какие-то камеры настраивал. Сейчас хочется прям прославить уже все. Все закончилось. Поэтому давайте мы помолимся. И мы прославим еще Господа. Отец Небесный Господь, я прошу Тебя о том, чтобы наша церковь, эта церковь, она была известна тем, что мы миротворцы, Господи. Что у нас люди, они получают примирение, они получают исцеление. Что это церковь, где мы любим друг друга. И не бывает идеальных людей. Не бывает такого, чтобы не было вообще никогда конфликтов. Нет конфликтов только на кладбище, наверное. Между теми, кто там лежит. Но мы живые люди, Господи. Мы совершаем ошибки. Но тем не менее, мы просим Тебя, Господь, дай нам быть миротворцами. Пусть мир, который превыше всякого разумения, он будет в нашей церкви. Между нашими братьями и сестрами, Господь. Мы просим Тебя об этом. Если кто-то получил какое-то обличение сейчас, или, может быть, побуждение к какому-то действию, Господи, Ты благослови, дай правильные слова, дай правильные мотивы, кому-то, может быть, подойти и что-то сказать, и что-то сделать. И, Господь, я знаю, что Ты никогда не посылаешь осуждение, не загоняешь человека в угол. То есть обличение — это не есть осуждение. Я просто запрещаю всякому осуждению. Мы достойны, потому что Иисус, Он умер за нас. Не потому, что мы такие хорошие. Мы это принимаем. Но просто я запрещаю дьяволу обличать и говорить, что ты никакой, ты недостоин. Потому что это ложь. Я достоин, потому что Иисус Он все сделал за меня. Аминь. Аминь. Хорошо, давайте мы сейчас прославим Господа, и я просто хочу уже сразу сказать, что пусть Господь Он благословит вас на эту предстоящую неделю. Берегите себя. Носите маски. Если кто думал, вакцинироваться нет, я вам сказал свое отношение. Я вакцинировался. Я не верю в теории заговора и вообще в мракобесие о том, что наука — это хорошо, в том числе медицинская. Давайте мы прославим Господа. Аминь. Thank you.
Хочу я быть на шаг ближе к тебе. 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 Аллилуйя. С миром Божьим по домам. Господь благословит вас на предстоящей неделе. Опять же, можно остаться пообщаться, чай принести,